Центр «Досье» выпустил расследование о тайной семье Владимира Путина и Алины Кабаевой, о двух совместных детях и их образе жизни. В самом этом образе жизни нет ничего особенного или там прям ужасного. Да, дети Путина растут как в аквариуме, изолированные от сверстников, а занимаются ими в основном обслуживающий персонал из многочисленных нянь и охранников. Родителей мальчики 5 и 9 лет видят нечасто, хотя видят. Перед посторонними роль матери играет сестра Алины Кабаевой. Кажется, будто жизнь этих детей прямо ненормальная из-за странного спектакля, в котором они вынуждены участвовать. Но она не то чтобы сильно выбивается из среднестатистической ненормальности олигархического детства. Можно, как ни странно, даже сделать вывод, что Владимир Путин своих детей любит, и они ему не безразличны. В случае Путина это большое открытие. Ему, оказывается, не безразличны хоть какие-то живые существа, помимо себя. Из его публичного поведения такой вывод не следует. Как ни странно, если читать само расследование, а не рекапы к нему, то оно в каком-то смысле даже комплиментарное. Детям важно мнение отца, они ценят его похвалу, семья сильно заморочена игрушками. Игрушки у них, конечно, олигархические, типа хоккейную арену построили и играют там с ними в хоккей. Но тем не менее, играют ведь в хоккей. Даже агентство, через которое искали англоязычную няню, демонстрирует, что на детей им не пофиг. Упомянутое там агентство – это далеко не самое дорогое или пафосное агентство. Но то, которое лучше всех ищет носителей языка по всему миру, с которыми дети, общаясь, узнают новый язык. Я и сам в этом агентстве как-то искал няню для своих детей. Туда идут те, кто хочет, чтобы дети на уровне родного языка знали английский. Детей не грузят, насколько мы видим из расследования, изучением истории сражений Второй мировой или подвигов Кутузова. И хоть родители и предпочли бы, чтобы дети интересовались советскими мультиками, они спокойно смотрят диснеевские и играют в костюмах их героев. В общем, все это совсем не выглядит как выращивание наследника или что-то подобного. Для обычной жизни ребенка из очень богатой семьи тут только остро не хватает школы, в которую дети не ходят, и это вот нехорошо. Остается ключевой вопрос. Почему все это секретно? Почему Путин настолько ревностно охраняет ту часть своей жизни, которая выглядит более нормально, чем все остальное, что он делает? И второй вопрос. Почему это в принципе представляет общественный интерес? Почему людям важно знать, как и с кем живет глава государства, как строит свои отношения вне работы? В чем ценность таких расследований? Является ли личная жизнь Путина его личным делом исключительно? Вот об этом сегодня и поговорим. Давайте проведем мысленный эксперимент. Сравним две совершенно неполитические профессии – продавец в магазине и пилот самолета. Чем занимается продавец в то время, которое он не проводит на рабочем месте за кассой, это его личное дело. Подсел он, допустим, на онлайн-казино, и вот к нему уже едут кредиторы ломать ноги. Что худшее из того, что продавец может сделать? Товар какой-то украдет, или кассу вынесет с работы, какую-то нехитрую схему мошенничества с торговлей в обход чека придумает. Любая проблема, которую может создать продавец, решается одним звонком в полицию. Если у него какие-то проблемы в семье, условно, жена с детьми ушла или родители заболели, если его как-то выбило из колеи, максимум, что он сделает, покупателя обхамит, лишит вас пары продаж. Опять же, решение тут простое. Можно поговорить и войти в ситуацию, если продавец ценный и просто пережил плохой день. Либо на крайняк можно уволить. Ущерб будет, но не прям ужасный. Другое дело пилот самолета. Когда за спиной человека на высоте в 10 километров сидят десятки, а в отдельных случаях сотни людей, личная жизнь этого человека перестает быть его личным делом. Проспал ли он положенное количество часов перед рейсом, или новорожденный ребенок всю ночь гонял пилота по маршруту спальня, кухня, ванна? Все ли хорошо у него в семье? Он сейчас в контуре управления самолетом или мыслями во вчерашнем вечере, когда пережил семейную драму? Он живет посредством или потерпел полный финансовый крах и скорее направит самолет в землю, чем признается родным, что они теперь бездомные? Когда кто-то одним поворотом тумблера на блоке управления может угробить кучу народа, когда у человека в руках чужие жизни, неважной информации про него не существует. Если продавец, будучи подростком от несчастной любви в петлю полез, это не наше собачье дело, это тяжелый эпизод из его взросления. Но если затем же был замечен пилот, то извините, но это общественно значимая информация, тут уже надо разбираться. Политики при должности – это люди, чьи решения могут влиять на миллионы, а то и даже на миллиарды людей. Чем выше уровень политика, тем меньше в его жизни остается личного, того, что никого не касается. Глава большого государства одним росчерком пера может перебить больше народу,
чем все маньяки, бытовые убийцы и нетрезвые водители за всю историю человечества вместе взятые. Особенности личности, отношения в семье, физическое и психическое здоровье, даже бытовые привычки, вообще любая деталь жизни такого политика в перспективе может привести к гибели сотен тысяч и миллионов людей. Пример конкретно про Путина. В программе «НТВшники», вышедшей в 2011 году под возвращение Путина в Кремль, собрали некоторых его одноклассников и бывшую классную руководительницу. И она, по простоте душевной, видимо, думая, что это хвалебный эпизод, рассказала, как юный Володя казнил утят. Они ездили с классом на озеро, прикормили там семью уток и в какой-то момент решили их съесть. Все отказались убивать утят, но ответственный Владимир взял все в свои руки, переоделся в палача и казнил утят. Еще раз, это не расследование злобных иноагентов. Это предвыборная передача. Она бы не вошла в эфир, если бы Путин считал это компроматом. Если бы такой эпизод всплыл про коллегу по офису продаж страховок, то и фиг бы с ним, хотя я бы такого на пикник в лес не звал. Но речь идет о главе ядерной державы, который еще будучи подростком, причем не деревенским, для которых это дело обычное, а городским, не просто вызвался убить живых существ, но изобразил целый ритуал. Важная ли эта информация или просто подростковый эпизод? Конечно, это важная информация. Многие избиратели не без оснований могут решить, что человеку с такими наклонностями нельзя давать никакую власть. Что такое поведение характеризует его не как лидера, взявшего на себя ответственность, а как психопата и начинающего маньяка. Отношения с женой, с детьми, состав и количество этих жен и детей – все имеет общественную значимость. В любом жизненном эпизоде может быть скрыт какой-нибудь опасный звоночек. Способен ли президент Российской Федерации строить нормальные, здоровые и долгосрочные отношения? Он прячет даже своих законных дочерей, дает им конспиративные фамилии и называет их этими женщинами. Но почему? Потому что параноик сверх всякой меры, что само по себе нехорошо? Или потому что, если они расскажут про своего папу что-то, то там будет такое, что дым из ушей пойдет? Почему Людмила Путина решила развестись? Потому что дело житейское, лодка любви разбилась о быт с годами? Или потому что сбежала от психопата, которого невозможно выносить даже в том формате не до семьи, который у них был последние годы? Это все важно. Не просто так американские политики всюду таскают с собой жен и детей. Потому что в реальном мире не бывает такого, что человек, сев в президентское кресло, перерождается в кого-то абсолютно нового. То, как этот человек строил отношения в семье, с друзьями, с партнерами по бизнесу, то, как реагировал на стресс, запоминал обиды или легко проходил мимо. Зависть, ненависть, жадность, обидчивость, жестокость. Любой личный порок может стать огромной проблемой миллионов, если к этому пороку прибавится власть. Как могут вопросы здоровья быть личным делом, например? Физические кондиции еще как влияют на принятие решений. Мы хотим знать, сейчас страной руководит все тот же человек, который избирался, или уже товарищ Альцгеймер? Пробовали принимать решения, когда у вас зуб болит? А если у главы государства хронические боли? А если он знает, что скоро умрет и ему нечего терять? Будет ли это влиять на его дальнейшие действия? Сейчас продолжим наше наблюдение за опасными звоночками. Но сначала важное некоммерческое объявление. Роль независимых СМИ сегодня сложно преувеличить. Что происходит на фронте и в российских регионах? Каковы потери российской армии? Как живут россияне, бежавшие от войны? Все это мы узнаем благодаря независимым изданиям, которым сейчас приходится очень нелегко. Одно из таких изданий – «Медиазона». 4 сентября у нее юбилей. Вот уже 10 лет «Медиазона» рассказывает о происходящем в России. 10 лет освещает репрессии, следит за ситуацией на фронте с самого начала войны, ведет подсчет потерь, вручную обрабатывая десятки тысяч некрологов, публикует интервью с беженцами с оккупированных территорий Курской области, не дает забыть о политзаключенных и разговаривает с их родными. В этом месяце на «Медиазоне», кстати, вышла целая серия интервью с участниками недавнего обмена. Обязательно почитайте. «Медиазона» выпускает уникальные и важнейшие материалы. На них я нередко ссылаюсь в своих роликах. Но сейчас это издание под угрозой. Ведь до войны «Медиазона» существовала в основном на пожертвования. Более 10 тысяч человек поддерживали издание. С началом войны Visa и MasterCard ушли из России, а журналисты вынуждены были уехать за границу, куда деньги так просто не перешлешь. Пожертвования в одночасье прекратились. С тех пор «Медиазона» считает каждую копейку, но даже при самой жесткой экономии этот год может стать для нее последним.
Нужно собрать хотя бы 5000 подписок на регулярные пожертвования с иностранных карт, чтобы медиа могло продолжить свою работу. Если можете, подпишитесь на регулярные пожертвования по ссылке в описании. Я сам подпишусь на $100, и вы подпишитесь. Спасем медиазону. Из воспоминаний о Путине нам известен эпизод, как он затаил обиду на Сечина, когда тому дали большую по площади квартиру в Москве. Будь Путин крановщиком, эпизод как эпизод, мелкая неприятная особенность личности. Но когда мы понимаем, насколько уязвимым самолюбием обладает глава России, насколько он обидчив и завистлив, это объясняет многое в его решениях. По мелким эпизодам, которые берутся из воспоминаний бывшей жены Путина и его окружения, мы понимаем, многие его решения, в том числе кровавые, объясняются не какими-то сложными рациональными мотивами или выгодой, а тем, что Путин регулярно считает себя униженным и оскорбленным, к кому отнеслись без должного уважения. Намного понятнее становится его одержимость умопомрачительными дворцами, когда он вспоминает свое нищее детство и со всем чувством в первой редакции книги от первого лица описывает унизительный эпизод, как ребята в секции дзюдо смеялись, что у него даже обуви подходящей не было. Для нас важно не нищее детство само по себе, а то, что 47-летний мужчина через всю жизнь пронес унижение того маленького мальчика. Что история эта добралась до ушей придворного биографа Колесникова и попала в книгу. Когда Украина, несмотря на миллиарды, вложенные в контроль над ней, раз за разом прокатывает все хитромудрые кремлевские политтехнологии, совершенно не желая подчиняться и жить под генерал-губернатором, присланным из Москвы, когда Путин лично участвует в избирательной кампании Януковича, а того сносит революция, и украинцы продолжают называть его обидными словами спустя 20 лет, тогда мы вполне можем предположить, все дело не в квадратных километрах и геополитических фантазиях, а в личной ненависти к соседней стране и народу. Почему Путин не признает свои отношения с Кабаевой и совместных детей? Как вообще эта квазисемья устроена? Он проявляет хоть какой-то интерес к собственным детям? Или, как он их называет, маленькими членами семьи? Вопрос, который представляет общественный интерес. Насколько у человека поменялось местами добро со злом? Что развязать кровавую мясорубку без причины и цели для него норма, а сочетаться официальным браком со своей фактической женой, жить со своими детьми, смотреть, как они растут, быть для них отцом – это совершенное табу. Это унижает достоинство Великой Империи и его великого императора? На лужайке Белого дома во времена Обамы стояла детская площадка. Своих нежно любимых дочерей президент США поминал через слово. И ни одной звезды с флага не упало. Как реял он в первых солнцелучах, так и продолжает. Какой диктаторский флер спадет? Гляньте на Ким Чен Ына. Всем диктаторам диктатор. Самый отбитый режим на планете, где лидер возведен в статус бога. Он без жены и дочери уже пару лет вообще перед камерами не появляется. Какая-то опасность в этом есть. Как мы сейчас видим, кому надо, те все знают. И если уж узнали журналисты, то все маломальски приличные разведки, уж во всяком случае американская, знали обо всем еще в момент зачатия. Эти дети охраняются лучше, чем Форт Нокс. Их публичная легализация, равно как и публичная легализация отношений с Кабаевой, которые ни для кого не секрет уже лет 15, не несут никаких дополнительных рисков. Наоборот, нормализуют ситуацию. И это даже не продолжение советской традиции. Все генсеки после Сталина жили в нормальных семьях, приезжали из Кремля домой к своим законным женам. Жены могли быть более публичными, как Раиса Горбачева, или просто домохозяйками, как Виктория Брежнева. Но они не были ни фиктивными, ни конспиративными. У всех советских генсеков после Сталина был настоящий дом с настоящей семьей. Ревностное и агрессивное сокрытие семьи и детей, отрицание самого факта их существования, восприятие собственной семьи как компромата – это история не из области рационального, это история про перевернутый мозг. И будь Путин кем угодно другим, это были бы не наши проблемы. Мало ли вокруг дисфункциональных семей, непризнанных детей, вообще любых лютых комбинаций. Страна у нас еще тех семейных ценностей. Но мы же вынуждены жить в последствиях решений, рожденных в этом самом перевернутом мозге, где отравить политического оппонента – это доблесть и мужество, а нести ответственность, в том числе и публичную, за собственных детей, признать их своими хотя бы – недопустимый позор.
Вот здесь становится понятно, почему в западной, особенно американской политике, так важно участие семьи. Почему титул первой леди – это де-факто государственная должность. Потому что прежде чем мы, дорогой друг, верим тебе судьбы десятков или сотен миллионов людей, ты нам покажи, что ты хотя бы мужем своей жене и отцом своим детям можешь быть. Из расследования проекта можно сделать вывод. Путину не безразлична судьба своих детей. Это хорошая новость. Он не тот, кем пытается себя выставить, не сумасшедший старик, готовый себя и весь мир обратить в ядерный пепел. Как минимум, есть несколько человек, которые его переживут, и которых частью пепла он видеть не хочет. Это какие-никакие, но сдержки и противовес. Это хорошая новость, но не комплимент. Ведь когда ты боишься показать единственную, более-менее нормальную и адекватную часть своей жизни, когда считаешь ее для себя проблемой, то ты просто отбитый на всю башку. В этой отбитой логике ржать в лицо матерям погибших солдат нормально, а быть отцом собственных детей стыдно. В расследовании для нас важен не сам формат путинской семьи. Важно то, что до рычагов власти в России допущен человек с настолько перевернутой моралью. Буквально человек из зазеркалья, где все правильное стало неправильным, добро злом, а зло образом жизни. Такие детали и делают то, что было личной жизнью человека, общественно важной информацией о главе ядерной державы. Он настолько ненормален, что считает нормальность компроматом. В конце отдельно нужно сказать, что авторы Центра досье поступили до предела корректно, не опубликовав фотографии детей. Дети ни в чем не виноваты. Сами по себе они ничего не добавляют к портрету Путина. Портрет Путина вполне вырисовывается из того, что детей засекретили и растят в полной изоляции от общества. Портрет Путина складывается из того, что гробит детям психику и заставляет участвовать в убогом спектакле, где даже на роль официальной мамы поставлен отдельный человек, и в школу пойти нельзя. Он делает так потому, только потому, что не хочет признать норму нормой, показать, что он может быть отцом. Остается надеяться, что и психика детей Путина, и мы сами переживем этот период ненормальности и сумасшедшего кровавого спектакля, который Путин развязал не с какими-то настоящими целями, а потому что 24 часа в сутки живет в перевернутом мире. До завтра.